Весенняя иллюзия. Хожу по весенним дворам, собираю ветки фруктовых деревьев, готовых зацвести. Зачем? Спрашиваю я себя. Но снова иду и иду, меняя отцветшие на свежие, которые распускаются и цветут у меня на глазах и на столе. Вместо ресниц у меня теперь белоснежные тычинки, распыляющие вокруг желтую или розовую пыльцу. Какой удивительный опыт! А когда начинают моргать сами цветки, то засыпают все вокруг своими белыми лепестками. Что за иллюзия посадила меня на свой фатиновый хвост этой весной? Вздохи и сновидения моей любви, пытающиеся успеть махнуть мне своим метельным хвостом, своеобразной зимой и весной оттуда, куда она ушла, или просто карантинная весна. Весенняя иллюзия.